Друзья, хочу поделиться с вами замечательным средством от кашля, которое мне дали в Индии. Прошлой зимой я поехала в Индию, но до этого переболела и остался кашель. Долго не проходило все, что в аптеке можно было, я испробовала, чтобы не сидеть, не кашлять в самолете. Но ничего мне не помогло. Приехала в Индию с кашлем. И там мне мой гуру, он индийский монах, дал мне вот кусочек корешка. Надо вот немножко отломить щепочку и разжевать. Я так сделала, правда, отламывается она не очень хорошо, даже с помощью ножа трудно. Но когда надо, все сделаешь. И кашель вообще моментально проходит. Несколько раз пожевала, и кашля как не бывало. А этот корешок солодка. Разжевывать сухим. Не надо запаривать ничего. Пить. В аптеке, когда я приехала домой, купила вот корень солодки. Там он уже вот такой вот отстребушенный. Берешь чуть-чуть щепоточку и разжевываешь. Минут 10 жевать, потом выплюнуть. Попробуйте, это очень замечательное средство. Не кашляйте.